Ингушские мастерицы, погруженные в войлочное искусство. Такую картину сейчас редко где увидишь. А ведь еще полвека назад войлок считался свидетельством уюта в доме. Из него делали ковры, украшали дома, обменивали на другие товары, им дорожили. О почитании этого искусства говорило и то, что некоторые ингушские семьи, депортированные в Турцию в XIX веке, везли с собой войлочные ковры. Сегодня их трудно найти в интерьере ингушского жилья. На его место пришли другие ковровые изделия. Возродить это искусство решила директор художественной школы Лидифа Миржоева. Для этого она организовала специальный кружок. На один из уроков пригласили Зайнаб Зарахову. Вот иголочку возьми, возьми иголочку. В кружке войлочного искусства десятки учеников. Пока они только готовятся к созданию своего первого ковра. Однако перед тем, как взяться за работу, детям рассказывают об истории появления изделия из овечьей шерсти. Войлок – первый на земле текстиль, объясняет собравшимся Зайнаб Зарахова. Чтобы познать секреты изготовления войлока, нужно внимательно изучать старинные изделия. Мадина Аздоева самая первая взялась за ножницы. Выбрала мне рисунок именно из селения Ангушт. В селении Ангушт жила некая мастерица, орнаменты, которые были известны далеко за пределами ее селения. И вот сегодня она хочет попробовать сделать этот ковер. Ковер из селения Ангушт состоял из двух цветов, поэтому она сложила два слоя и вот сразу одновременно вырезает орнамент на этих двух тонких войлоках. Мы вместо войлока взяли пока фетры. А вот Раяна Дакиева пока только готовится приступить к работе и изучает каталог войлочных ковров. Выбираю рисунок, чтобы можно было один из них сделать. Пока только выбираю. Там малиновый есть и с цветом яркой сливы есть. Кстати, самое важное при создании ковра из войлока – это правильно выбранный орнамент. Ведь он несет в себе символическую информацию и отражает этико-эстетические знания горцев. Часто на ингушских коврах встречаются роговидные орнаменты – солнце, звезды, геометрические фигуры, солярный знак. Вот, например, посмотрите вот на этот рисунок. Там мы вот с детками делали, это уже давно сделаны эти маленькие войлоки. Вот здесь, допустим, на ковре орнамента фалхан мы видим голову барана там и рога. Мы часто встречаем на наших коврах и бараньи рога, и оленьи рога. Ключевой символ орнамента ингушских ковров – древо жизни, символизирующее прошлое и будущее народа. Этот символ встречается и в обрядовой культуре ингушей и призывает людей жить так, чтобы тобой гордились потомки. Каждый узор на войлочных коврах это был присущий своей местности. Например, те люди, которые жили у реки, наносили узоры в виде волны. Ближе к лесу располагались села, которые тоже было оленьи рога. И вот когда смотришь на ковер, можно было определить именно где был изготовлен данный ковер. Такая популярность изделий из овечьей шерсти связана с тем, что в ингушских краях всегда активно процветало овцеводство. Сейчас предметы из войлока украшают музеи и архивы коллекционеров. Искусство войлочных ковров ингушей вызывает большой интерес у многих ученых, в том числе директора художественной школы Лидифы Миржоевой. Сейчас она пишет диссертацию на тему «Педагогические условия формирования этнохудожественной культуры в младших школьниках на традициях декоративно-прикладного искусства по материалам Ингушетии». Кстати, войлочное искусство – не единственное, чему обучают детей в художественной школе. Юные таланты занимаются и бисероплетением, рисованием, росписью на шелке. Амина Бокова, Адам Далаков, Новости 24.